Уважаемые украинцы и украинки в Берлине, меня зовут Элина, я украинка из Центральной Азии, я выросла и родилась там, но уже 14 лет я живу в Берлине. Это город, который я выбрала, и я поняла его, полюбила его, это особенный и креативный город, и я очень хочу, чтобы вы чувствовали себя здесь хорошо. Сегодня поговорим, почему мы начали этот проект. Вперед! Вначале всегда тяжело. Как и вы, когда я только приехала в Германию, я чувствовала себя невероятно одиноким человеком. Слезы, постоянное ощущение того, что самые близкие и дорогие люди в другой стране, это чувство беспомощности и одиночества. Несмотря на то, что я была в полной безопасности, это все очень трудно. Я знаю, что, кстати, количество бумажной работы это очередное испытание и иногда вам кажется что эти препятствия непреодолимы и это стены которые невозможно пробить но вы справитесь когда я только приехала в германию у меня было два варианта первый из них это оглянуться назад в прошлое сказать себе что оно было лучше чем мое настоящее это и до сих пор большое Соблазн, вы же знаете. Второй вариант это принять как данность то общество, в котором я нахожусь, эту страну, и понять, что даже Германия, она рада мне, и мы с ней выстраиваем отношения в балансе брать и отдавать. Я знаю, что это очень тяжело, и многие из вас сейчас думают о том, что было бы так хорошо вернуться к своим любимым, близким людям. Но сейчас вы здесь, вы в безопасности, вы делаете то, что вы делаете ради своего будущего. Вы строите будущее, новое будущее для себя, для своих любимых, близких людей и в том числе для Украины. К сожалению, мы живем собственную жизнь таким образом, что мы как будто бы складываем ее в картонную коробку и живем в рамках которые она нам дает, и только от нас с вами зависит, сможем ли мы открыть эту коробку, достать себя из этих рамок, либо же мы так и будем продолжать жить в ней и дождемся, пока она превратится в стальную и станет для нас самих тюрьмой. Я Элина, мы с вами на этом канале для того, чтобы говорить о жизни в Берлине. Какие темы вам наиболее интересны, оставляйте, пожалуйста, нам комментарии внизу. Если мы вам нравимся, то отправляйте это видео друзьям, ставьте лайки и пометайте, все будет доброе.